Місто жовті води вівторок. В ефірі традиційна вже рубрика Питання міському голові з нового року Володимир Абрамов продовжує відповідати на питання, які надходять від жовтоводців. І перше питання, якого він торкнувся, звучить так: реформування житлово-комунального господарства. Що міська влада розуміє під цим поняттям? У моїй передвиборній програмі було написано дословно, близько, що. реформирование ЖКХ путем избрания управителя домов, жилых домов, на конкурсе. Ну, хочу поставить в известность жителей города Желтого Воды, что положение об этом конкурсе у нас разработано, принято. Это был регуляторный акт, он прошел все необходимые стадии. На сегодняшний день было дано задание готовить конкурс на управителя жилых домов. На услугу обслуживания жилого фонда при домовой территории. То есть такое задание дано. Я думаю, где-то месяц-два будет такой конкурс проведен. То есть вот именно таким образом я понимаю реформирование. Плюс обязательно, что было написано в программе, это формирование тарифов коммунальных предприятий, как мы говорим, прозору, чтобы это было всем известно, а не подковерно. Тарифы, которые предполагают изменить у нас коммунальные предприятия «Чисто Миста», «ПЖРО» и «Рыночная торговля», они были опубликованы в газете «Желтоводские вести» для того, чтобы жители города могли дать свои предложения, рекомендации, указать нам на недостатки в этом тарифе, завышенности явной тарифа и так далее. На сегодняшний день никаких заявлений в этом плане нам не поступило. Поэтому, ну, пока тарифы у нас остаются прежние, кто не знает, но тем не менее, с учетом тех сумм минимальных заработных плат, которые приняты на законодательном уровне, введены предприятия коммунальные, они работают легально, и поэтому эти суммы, они будут, естественно, показаны, а в этой связи, естественно, возникает вопрос о повышении тарифов. Так же, как возникает вопрос о повышении затрат на содержание школ, детских садиков, СМСЧ в связи с увеличением минимальной заработной платы. На сегодняшний день по поводу тех субъектов хозяйства, которые собираются в городе организовать бизнес, скажу сразу, что я еще раз повторю, что намерение этих людей серьезное. Эти люди сами выходцы из города Желтой воды. Поэтому они знают состояние города, состояние инфраструктуры, поэтому они осознанно здесь организовывают дополнительные рабочие места. Я озвучивал уже примерно рабочих мест, таких минимальная оценка моя это 200, Хорошая оценка это где-то до 500 к концу этого года, 2017 -го года, 500 рабочих мест в городе Желтой Воды. Бизнес этот, еще раз повторюсь, не связан с вредным производством, там, загрязнением окружающей среды, трубы какие-то. Такого бизнеса здесь не будет. Бизнес достаточно чистый. Будет этот бизнес в промышленной зоне. К сожалению, это не IT-технологии. Вот. Но, тем не менее, этот бизнес не причинит окружающей среде города Желтой Воды загрязнения. Налоги, которые этот бизнес будет приносить городу, ну, они тоже, конечно, будет, будет пополнение бюджета, но 10 миллионов это перспектива. Это, наверное, только следующий год, а может через год еще будет только 10 миллионов, которые нам не хватает сегодня уже на заработные платы. В городе Желтые воды основной удар в этом году, как и в прошлом году, сфера ЖКХ зимой направлен был на уборку города. Задают вопрос жители часто, что нам там не убирают, там не убирают, там не убирают. Жалобы жителей города Желтой Воды понятны, но жители города Желтой Воды должны понять следующее. Одномоментно, одномоментно убрать все улицы, проезжие части, внутридомовые в городе после выпавшего снега, практически не, это одномоментно невозможно, вы должны понимать. Сначала убирается, как и во всем мире, и в нашей стране сначала убираются главные магистрали улицы по которой идут маршрутные автобусы которые разбудят людей параллельно убираются тротуары а потом к сожалению мы уходим в частный сектор к сожалению да вот, вот такова ситуация сначала проезжей части основные магистрали по поводу уборки в будущем города. Значит, собираемся и дальше убирать. Сейчас проблема. Вчера выехали, примерно в час дня выехали автомобили, мазы с отвалами убирать улицы от мокрого снега. К сожалению, они не справились с полностью с объемом работ, которые надо было сделать, в связи с тем, что мороз, Примерно к 4 часам вечера, к 16-17 часам был такой, что уже снег схватывался, его было практически невозможно убрать. Сейчас этот снег, который вот схваченный, убрать даже автогрейдера будет проблематично, можно просто порвать гидравлику в этом тракторе. Поэтому сейчас ждем только, что потеплеет, снег станет более мягким для уборки и он будет убираться. Зима ще не скінчилась, а мешканці міста вже цікавлять ремонти доріг, які заплановано у 2017-му. Ну, Достовірно известно, на сьогодні вулиця Франко буде капітально відремонтуватися за счет денег обласного бюджету. Ця вулиця Полностью вся. От вулиці Кропоткіна до вулиці Хмельницького повністю буде ремонтуватися капітально. Там сума більше 2 мільйонів, где-то до 3 до трьох мільйонів. Кроме того, будет закончен капитальный ремонт улицы Ярослава Мудрого, будет окончен капитальный ремонт улицы Заводской, и будет облагорожена, обочина улицы Железнодорожной. Вот это основные объекты, которые уже мы знаем в этом году будут сделаны. Остальные улицы мы прежде всего сделаем ставку на улицу Гагарина, мы хотим ее полностью отремонтировать эту улицу центральную улицу города, вот. Ну и плюс остальные улицы, это улица И. Маяковского, И. Хмельницкого и так далее. Но в первую очередь те улицы, которые я сказал. По поводу внутридомовых. У меня здесь лежит программа внутридомовые улицы. И по Хмельницкого это внутридомовые проезды, первомайская там Заводская и по Свободы, Бульвару и так далее, и так далее. Эти улицы будут ремонтироваться. По поводу тротуара. В этом году мы запланировали капитальный ремонт тротуара, то есть пешеходной дорожки по улице Крапоткина. Это так улица которая, тротуар, который идет вот там в районе т-образного перекрестка улица Казацкой славы и улицы Кропоткина. Вот там вот этот, с той стороны, именно с той стороны вот этот тротуар, который там и грязь уже, и там и невозможно ходить, когда дожди. Вот этот тротуар предполагается сделать капитальный ремонт. Если мы сейчас будем делать уже, так знаете, оптимальные варианты, мы будем делать, если все тротуары бросимся, тогда мы забываем о улицах, по которым надо вообще-то ездить автомобилем. Як вже повідомлялось міська влада цього року проситиме допомоги в облдержадміністрації, навести лад в місті своїми силами не вистачає коштів. Для мене задача номер один, це все-таки зараз договоритися з областю, щоб область може профінансувати, хоча б хоч якої часті. Це ремонт помочь городу в ремонті крові жилих домов. І... Ремонт лифтов, это самое главное, потому что город сам не потянет, не в состоянии потянуть, отремонтировать кровли в городе Желтой Вуды. Это, это десятки домов, то есть капитально надо отремонтировать, это минимум десятки домов. Одна кровля это до миллиона, это десятки миллионов у нас просто нет. Ну и один лифт это минимум 300 тысяч. Лифтом надо больше 20 капитально отремонтировать листов. 300 умножите на 20, получаете 6 миллионов. Только на ліфти. Ліфти це тоже, потому що люди живуть в многітажних домах, є пенсіонери з дітьми, їм трудно туди підніматися, і так далі. Чи планується найближчим часом об'єднання територіальних громад? Чи об'єднаються жовті води з Мар'янівською сільською радою? Володимир Абрамов відповідає. На сьогоднішній день момент, вопрос не стоїть по нескольким причинам. Когда Мар'яновська сільська рада була то есть коли їх бюджет був профицитним приблизно 1,4 млн. Тогда мог быть подняться вопрос о необходимости объединения. В настоящее время бюджет Марьяновской Рады за прошлый год составил примерно 700 тысяч, два раза меньше. Вы должны понимать, что Марьяновская Советская Рада жила за счет денег, в основном, которые оплатила Восток Руда. На сегодняшний день, к сожалению, Восток Руда вы знаете в каком состоянии, поэтому таких платежей нет. Раз нет платежей, нет доходной части. Раз нет доходной части, вопрос смысла этого объединения. Ну и да, вы должны понимать, для того, чтобы объединиться, там было решение сессии. Решение сессии создана рабочая группа состава тех депутатов, которые входили в прежнюю каденцию. Э, в настоящее время надо полностью менять решение сессии. Значит, никаких э, предложений со стороны Марьянской сельской, сельской рады. Ну, если вы видели, они как бы без нас обошлись, э, у них капитально отремонтировали центральную улицу, если вы видели, проедьте, посмотрите. Капитально отремонтировали улицу и как-нибудь и без нашего участия. Вот, поэтому на сегодняшний день пока... Э, Необходимости в таком объединении мы не видим. Ну и потом еще раз повторюсь, когда принималось решение в ДК об объединении сельской рада, я когда проанализировал протокол, кто там принимал участие, то там были все сотрудники с полкома, всего проголосовало за объединение примерно 105 человек, причем где-то 60 человек, из них это работники с полкома. Таке було рішення. На сьогоднішній момент ще раз, об'єднання не стоїть. Поки. Ви повинні розуміти, що об'єднання скажімо, принести дивіденди на першому етапі, а на етапі об'єднані громади залишиться перед тими проблемами, які в них були і до об'єднання. В місті триває реконструкція діагностичного центру на базі поліклініки номер 2 за кошти програми радіаційного захисту населення. Якое убладнение будет установлено у будущему диагностичному центре? К сожалению, я уже говорил, денег, которые выделяют на это по этой программе, очень мало. Тем не менее, я находился внутри этого диагностического центра в прошлом году несколько раз. Был ремонтные работы делается на достаточно высоком уровне, очень приличное помещение, очень приличное помещение, даже. Я так предполагаю на будущее возможность здесь там сделать в этом помещении, кроме диагностического центра, прием врачей, лечащих врачей, то, что мы называем семейный врач. Можно там будет сделать даже отдельные кабинеты для этого, для того района, потому что неудобно жителям с того района ехать в новую поликлинику. Очень дорого. вот мне сейчас дали перечень того оборудования, которое предполагается в этом диагностическом центре установить. Ну, здесь очень большой перечень. Он состоит из 40 8 единиц. Вот. Ну, тут некоторое бактерицидное оборудование для того, чтобы убивать вредные всякие. Вопрос о диагностическом оборудовании. Ультразвуковой сканер, электрокардиограф, ультразвуковая система, аппарат маммографический, компьютерный томограф, рентгенодиагностический комплекс, электроэнцелофолограф. Безбумажный. То есть вот такое оборудование, комплексное современное оборудование, там предполагается установить. Сумма этого оборудования, ну это десятки миллионов. Стоимость этого оборудования даже по ценам 2013 года это десятки миллионов. Это при порядке больше 30 миллионов. На сегодняшний день нам по этой программе выделена опять же сумма на уровне прошлого года, к сожалению. Вот. Это деньги государственного бюджета. И все будет зависеть от все-таки выполнения государственного бюджета. Наличие денег по этой программе, вы понимаете, должно зависеть только от государственного Денег бюджета нет, мы деньги на такое дорогостоящее оборудование не получим. По поводу местного бюджета я еще раз говорю. У нас всего местный бюджет более 100 миллионов, примерно там 110-120 миллионов. Треть бюджета отдать на это оборудование, но мы сейчас такого не можем, потому что я говорил, что нам требуется будет 10 миллионов минимум это на заработной платы медикам и педагогам. И на останок информация о до свята водохрещи в желтых водах. В городе желтые воды официальных мест крещения у нас, имеется в виду на 19-е, мест не будет. Это связано с рядом причин, в том числе с возможностью обеспечить безопасность людей. Вот. Традиционно, если на детском пляже это все будет, работники МЧС там будут присутствовать и так далее, и так далее. Обеспечить везде такие, скажем, центры, где вы были сотрудники по обеспечению безопасности, но, скорее всего, мы просто не потянем. Вот единственное, я хотел бы жителей предупредить, что лед в настоящее время очень нестабильный. Я в своей жизни в костюме, специ, в специальном костюме испытал, что такое провалиться под лед. Ощущения жуткие. Это в специальном костюме, экипированный все в термозащитном костюме. Но ощущения жуткие. В Кировоградской области мне известен случай достоверно о том, что человек на глубине полтора метра просто умер от переохлаждения. Он провалился под лед, не утонул, он так и остался на льдине, на льду, потому что глубина всего полтора метра, у него просто остановилось сердце. Поэтому просьба следующая, если вы считаете это сделать, во-первых, это должна быть небольшая глубина обязательно, не надо заходить на середину реки, потому что ну, вытянуть потом будет вас практически невозможно. Кроме того, это люди должны быть подготовленные, Обов'язково об має бути пункт, ну, де ми могли б обігрітися. Перед этим обов'язково треба буде просьба не з этим. Міський голова продовжує зв'язок з громадою через запитання. Наступні відповіді на них за тиждень.